Привет всем, на канале Влог Настя и Ирина. Сегодня мы в заброшенном лагере в Запродувке. Мы находимся в столовой. Вот тут были столы. Тут было окно. Тут, наверное, были столы. Да, тут были столы. Тут не было. Пошли к выходу. И там были столы. Это, в общем, это все в столовой. Да. Там и тут, там давай. Вон там выход был. Да, сейчас там выход. И все. Туда. Это была дверь. Что-то тут я как-то путаюсь. Во, проход. Пойдем. Сейчас тут все разнесли, украли. Пошли. А куда дальше? Мы залазили туда. Лагерь очень большой. Можно заблудиться. Всем пока! Вы были на канале Влог Настя и Ирина. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.